Курить начал уже где-то года в 22. Познакомился с будущей супругой, она курила. Ну и так вот потихоньку-потихоньку ей сигареты покупаешь и сам втянулся. Здоровья нет, деньги уходят. Потому что если посчитать, ну, если не брать в учет приму, а если брать сигареты по 3-4-5 рублей, то в месяц на каждого приличная сумма набегала. Вопрос уже не стоял лечиться или не лечиться. Вопрос стоял однозначно лечиться. Пробовать самому бросать, то есть были и так успехи, но переменные. То есть это 2-3 дня, неделька, потом опять где-то сигаретка, две сигаретки, она опять затягивает. То есть от а толчок такой вот, чтобы был Мощный, эффективный толчок, вот этого не хватало. Ну и там знакомые посоветовали обратиться к Надежде Петровне. Ну, обратился, понравилось, то есть ничего особенного не сделали, а не куришь. Просто нет желания. Я не курю на сегодняшний день, я уже 11 лет. Намерений возобновить это, ну просто нет.